Dark Sky. Меня так зовут по Майнкрафту. У меня такой скин. И сейчас на Майнкрафт. Вот у меня скин Dark Sky. И я меню себе имя на Dark Sky. Dark Sky. Так, вот что вы знали. Создаем новый мир, типа творчество. Да. Сказала привет, как бы, как дела, все такое. Да. Да. И сейчас я покажу вам, как сделать шикарный гранд-отель. Для этого нам понадобится всего ничего. Нам понадобится для этого кварцевый блок. Кварцевый блок. Потом еще полированный гранит. Красная обожженная шерсть. И дубовая древесина. И еще стекло. Как же без стекла? И факела. Взлетаем. Теперь мы делаем где-то 5 блоков. 6 блоков. Раз, два, три. Раз, два, три. Два, два. Два. Все. Такая у нас должна получиться молния, типа. Вот так вот ставим 3, 2, 3, 1, так, так и так, так. Сколько здесь? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 блоков нужно в сторону. Раз, три. Раз, два, три. Еще 9. Теперь вниз 3. Ну, в принципе, вот 3. В сторону еще 2. Еще вниз 3. Еще бок 1. Еще... Ща, ребят. Мы вернемся к игре. Ну, всем удачи, всем пока. Может, в следующем завтрашнем видео, которое выйдет завтра, я вам расскажу, да покажу, да и может быть. Так что всем удачи, всем.